Ну что, друзья, я нахожусь в старом месте города Гданьска. Сегодня Новый год. Мои кенты где-то здесь пропали. Я их жду. Он шампанское у нас стоит, никак не откроем. Вот. Удачи вам всем, здоровья. Много лет всех лах. Пусть близкие ваши вас радуют. И меньше расстраивают. Пусть в покой придет вашей ваши семьи, злагода, и пусть на Украине наступит мир. Вот так встречает Гданск Новый год. Канонада идет в 6 часов. У меня уже голова болит. Это центральная часть города, старый город. Кафе работают, народ гуляет беззаботная жизнь, как говорится. Вот такой он ночной Гданск в Новый год. Но должен вам сказать, что поляки совсем не любят выпить. Уже видел Наверное, 4 или 5 человек, которые просто тупо лежат на земле. Хотя сегодня ночью минус 6. Тупо лежат. Но правда молодежь. Взрослые так более-менее. Шатаются. Но, скажем, нормальная. Ну а молодежь вообще. Все приветствуют друг друга с Новым годом. Вот. Я на своем коне сюда подъехал то пока ехал, как бы поздравляли все с Новым Годом, даже незнакомые люди, очень приятно было. Вот такая Польша, такие поляки, как я уже говорил, доброжелательные, отзывчивые. Может, мне везло так, я не знаю, но, по крайней мере, я это наблюдаю уже не первый раз. Так что вот так такая Польша и такой Гдань. У каждого бывает по-разному, но мне нормально в Польше. Затягай! Новым Годом, друзья! Еще раз с Новым Годом! Все, все плохое пусть останется в этом году, а все лучшее пусть перейдет в 16 -й. До встречи!